Сегодня 1000-й день войны. За эти 1000 дней многое изменилось. Попробуем сегодня посмотреть на события ретроспективно, через ролики на моем канале. Обсудим, какие ошибки мы допустили в аналитических видео, а где наоборот. Предсказали все точно. – 23 февраля 2022 года. На следующий день начнется война, но никто не мог предсказать подобное наверняка. Это сейчас пропаганда представляет начало так называемой СВО как нечто неизбежное, предопределенное самой историей. Но так лишь сейчас, от 23 февраля, всем, не только людям оппозиционных взглядов, но и сторонникам власти было очевидно. Дальнейшее развитие событий зависит от решения одного конкретного человека – Владимира Путина. Он или отдаст приказ на полномасштабное вторжение в Украину, или не отдаст. Ограничится признанием ДНР и ЛНР, куда уже ввел войска. Наш главный аргумент в пользу того, что самого страшного не случится, состоит в том, что война против Украины – это заведомо провальное предприятие. Главный изъян нашей аргументации состоит в том, что Путин иррационален. Он не очень-то соотносит свои действия и желаемый результат, если в его голове вообще есть какая-то картина желаемого результата. Кстати, история показывает, что войну можно начать вообще без четко поставленной цели, задач и даже плана. 23 февраля мы рассуждали, какой могла бы быть война между Россией и Украиной, но рассуждали чисто теоретически. Современная Украина – это не та страна, где легко устроить блицкриг. Да, украинские вооруженные силы страдают от хронического недофинансирования. В частности, они не получали новых боевых самолетов аж с 1991 года. Однако это отнюдь не разношерстное ополчение, а крупная регулярная армия, имеющая реальный боевой опыт. Она уже сейчас получает современное западное оружие, а в случае большой войны может вполне рассчитывать на настоящий ленд-лиз. Здесь мы оказались правы. Но вот дальше, размышляя еще в категориях мирного времени, оказались очень наивны. Послушайте, как звучат сейчас эти слова в ноябре 2024 года, когда в Украине сотни населенных пунктов разрушены до основания, а в некоторых из них, вроде Солидара и Марьинки, буквально не осталось ни одной целой постройки. Украина очень урбанизированная страна. Плотная городская застройка дает серьезное преимущество обороняющейся армии и в большой степени нивелирует техническое превосходство противоположной стороны. В большом городе, полном мирных жителей, невозможно использовать в полную силу артиллерию, тактические ракеты, штурмовую и бомбардировочную авиацию. Если только не желаешь стереть город с лица земли вместе со всеми жителями. Но такое варварство уж точно никак не представишь в пропаганде как освобождение бедствующих горожан от бандерофашистов. Мы недооценили как армию, так и пропаганду. Как оказалось, артиллерию, тактические ракеты, штурмовую и бомбардировочную авиацию очень даже можно применять по жилым кварталам. И первые 2 года войны пропаганда вполне себе говорила об уничтожении русскоязычных городов востока Украины как об их освобождении. Лишь только на 3-й год методичка изменилась. Теперь Путин не освобождает русские города, а карает украинские. И никаких союзников в этой войне у России не будет. Буквально ни одного союзника на планете, кроме, может быть, Башара Асада. Но он там своей Сирией занят. А вот это был прогноз, что называется, с ограниченным сроком годности. Спустя 2,5 года войны один полноценный союзник, похоже, все-таки появился. И это, конечно, не Лукашенко. Мы с самого начала говорили, что он вряд ли позволит втянуть себя в эту историю. Нет, единственный союзник Путина сейчас – Ким Чен Ын. Я как-то не думал, что придется объявлять такое на моем канале, но началась война. Никаких встреч с цветами, на которые, возможно, рассчитывают кремлевские политтехнологи, не будет. Там не будет никакой капитуляции. Будет война с регулярной современной армией. Война на предельно недружественной территории. Война с огромными жертвами. 24 февраля мы выпустили 2 ролика. Этот был первый. И тут даже комментировать нечего. Во втором же мы, как смогли, взяли себя в руки и выдали первую аналитику. Сейчас будет длинный фрагмент видео, минута с лишним. Но я думаю, вам интересно будет посмотреть его целиком. До 24 февраля и после мы нередко допускали какие-то ошибки и неточности в оценках событий. Но вечером 24 февраля мы, кажется, сказали все самое главное об этой войне. Давайте попробуем посреди всего этого ужаса мысленно, не то чтобы выдернуть себя из ситуации, но представить наблюдателям. Вряд ли это сейчас возможно, но попытаемся, чтобы попробовать поанализировать. Почти любая война – это продолжение политики другими средствами.
Когда государство исчерпывает возможности достигнуть необходимой цели политическими методами, оно прибегает к вооруженным силам. Когда лидер государства принимает решение об использовании армии, он обязан ответить сам себе на фундаментальный вопрос и несколько других вопросов, которые из этого фундаментального следуют. Фундаментальный вопрос состоит в следующем. Какова цель военных действий? Цель не может звучать в виде лозунга. Она не может состоять из философских абстракций и глаголов несовершенного вида. Цель должна быть конкретной, конечной, достижимой и измеримой. А далее следуют вопросы. Какими силами и средствами будет достигнута эта цель? В какие сроки? Какова картина желаемого послевоенного устройства? Рано утром мы слышали обращение Путина о начале войны, которое в основном состояло из лозунгов, абстракций и философских конструктов. Проблема не только в том, что мы не понимаем цели Путина. Проблема в том, что далеко не факт, что Владимир Путин сам способен поставить перед собой цель, которая будет конечной и достижимой. Потом весь март 22 года я из ролика в ролик постоянно возвращался именно к этим рассуждениям. Что война начата без цели, без задач, без сроков. В ее основу легло абстрактное словоблудие. И уже хотя бы поэтому ни к чему хорошему она не приведет. Мы уже как-то говорили и проговорим еще раз. Успех любой войны, независимо от того, насколько она аморальна, начинается с хоть какой-то поставленной цели. Цель — это что-то конкретное и конечное. А еще цель должна быть в принципе достижима военными средствами, если уж глава государства рискнул прибегнуть к своим вооруженным силам. Философские концепции, политические лозунги, абстрактные процессы и личные представления об исторической справедливости не могут быть целями войны. Цель — это что-то четкое, конкретное, конечное, измеримое и достижимое. Цель должна быть такой, чтобы ее можно было изложить на половине листа А4. Еще до того, как боевые действия начались, глава государства, если он зачем-то вознамерился начать войну, уже обязан иметь в голове картину желаемого послевоенного устройства. Как бы цинично это ни звучало, войны начинаются для того, чтобы улучшить положение своей страны по сравнению с довоенным временем, а не ухудшить. Надо представлять себе не только водружение флага над чем-нибудь или парад где-нибудь, но и желаемый мир после войны во всей его полноте. Что после победы-то будет происходить? А то может запросто оказаться, что самая блестящая военная победа приведет к таким послевоенным издержкам, что лучше и вовсе никого не побеждать. Небольшая деталь. В том видео от 31 марта мы скорее мимоходом, скорее в шутку даже, предположили, что в Кремле кто-то обчитался философа Ивана Ильина. А теперь мы знаем, что так оно и есть. Да уж. Человеку свойственны попытки заглянуть в будущее. Вот и я, исходя из имеющейся информации, постоянно делал предположения о дальнейшем развитии событий. Конечно, я при этом допускал и ошибки. В первую очередь это касается экономики военного времени. Те процессы, которые по нашей и многих других экспертов оценке должны были развиваться молниеносно, оказались растянуты во времени. К примеру, в первый же день войны наша редакция верно оценила беспрецедентный масштаб международных санкций, но мы неверно оценили возможности их обходить. Недооценили выдуманную Путиным систему. Да и некоторые из санкций Запада Путину не то что не помешали, а наоборот помогли. Воспрепятствовали оттоку людей и капиталов, которое очень активно начало происходить в самом начале войны. Надо быть готовыми к тому, что наша страна будет отрезана от мировой экономики. Что мы заплатим за войну у границ Евросоюза и НАТО иранскими и северокорейскими санкциями. Что наша национальная валюта самым естественным образом отвяжется от нефтяных цен. Нефть мы просто не сможем экспортировать. Равно как и все остальное. Нас ждет самое тяжелое время в новейшей истории. Помимо людских жертв, оно может включать полную изоляцию от любого импорта, от любых технологий, без которых российская экономика откатится далеко назад. Однако чаще прогнозы были точными. Не потому, что мы обладали каким-то тайным знанием, просто мы рассуждали логически. А кому лоялен Пригожин, не знает никто. У него собственная, персонально ему преданная армия. Он же сам снимает про нее кино. Сам учреждает собственные награды. Тут я не буду даже сильно докапываться до того, что Черный крест ЧВК «Вагнер» слегка напоминает германский Железный крест. Важно другое. Может быть, Евгений Пригожин действительно надежный друг Владимира Путина? А может быть, он сейчас тренирует свою армию в Украине, чтобы потом со своими головорезами побороться за власть внутри России? И тогда не сомневайтесь, вам, как бойцу российской армии, вагнеровец без зазрений совести выстрелит в спину. Это сентябрь 22 года.
До лета 23-го, до Пригожинского похода на Москву было очень далеко. В то время ЧВК «Вагнер» был обласкан властями и пропагандой. Мы же делали осторожные предположения насчет будущего военного мятежа. Надо думать, что Владимир Путин, живущий в мире, где бабло правит всем, исходит из того, что если он платит Пригожину, если он платит его головорезам, то никуда они от него не денутся. Очень большой вопрос заключается в том, знают ли те самые головорезы Пригожина, которые каждый день видят, как российское государство перед ними отступает или безит, что конечно их начальник это Путин, а не Пригожин, собственно, лично. Со временем предположения крепли, и впоследствии мы выпустили не один ролик о неизбежности столкновения официальной российской армии с армией Пригожина. Этот конфликт был предопределен конкуренцией за влияние и ресурсы, в том числе за те самые боеприпасы. И чтобы предсказать такой конфликт, не нужно быть Нострадамусом. Если эта гаубица отстрелила снаряд в пользу наемников, то она не отстрелила его в пользу регулярной части. Если эта автоколонна перевозит зэков на фронт, то она не перебрасывает какую-то армейскую часть или не везет им боеприпасы. У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? То же касается и темы мобилизации. Если Путин решил угнать в армию аж 300 тысяч гражданских мужчин, то явно не для того, чтобы они охраняли склады и патрулировали глубокий тыл. Также очевидно было, что в России нет 300 тысяч молодых здоровых мужчин с боевым опытом. И что совершенно точно по мобилизации будут хватать людей безотносительно наличия такого опыта, что бы там кто ни говорил. Совершенно все, что говорит Путин, все, что говорит Министерство обороны, сейчас не важно и не имеет отношения к действительности. Из президентского указа следует только одно – найдите мне людей для войны. Что бы там ни говорили Путин с Шойгу, нам было ясно. Мобилизация – это путевка прямо на фронт, для каждого, до кого они дотянутся. И без обратного билета. Так и оказалось. Правы были не только мы, но и сотни тысяч наших сограждан, которые не поверили успокаивающим речам про обязательный боевой опыт и про непыльную тыловую службу. Не поверили и затаились. Или хотя бы на время уехали из страны. Я надеюсь, может быть, тогда наши видео хотя бы кому-то помогли не попасть в армию. Бюрократической машине плевать на заявления, она их не слушает. Плевать на визги пропагандистов, она их не видит. Бюрократическая машина работает по бумажке. А в бумажке, подписанной Путиным, нет ни единого ограничения по призыву, ни единого слова о параметрах подготовки мобилизованных. Как нет этого и в разъяснениях Министерства обороны. Все, что зафиксировано на бумаге, сводится к простому указанию. Убивайте всех, Господь узнает своих. В декабре 22 года, после серии успешных операций ВСУ, мы заговорили об опасности войны на истощение. Такой войны, где ни у одной из сторон нет возможности одержать победу. А значит, боевые действия обречены превратиться в долгий, бессмысленный и кровавый тяни-толкай. В том ролике мы ошиблись, предполагая, что военный баланс будет больше в сторону Украины. Вначале было так, но позже оказалось наоборот. Но в главном прогноз, к сожалению, сбылся. Но Россию как государство физически невозможно принудить к капитуляции. А значит, в случае сохранения в России действующего политического режима, боевые действия могут продолжаться еще долгие годы в формате войны на истощение. В те дни после победы Украины под Харьковом и после освобождения Херсона у многих публичных спикеров возникла иллюзия. Дескать, надо не с россиянами разговаривать, а просто болеть за ВСУ. Мы же утверждали обратное. Украина в этой войне не проиграет, но и не победит. Крупнейшую в мире ядерную державу победить невозможно. Поэтому установится примерный военный паритет, и два воюющих государства начнут друг друга изматывать. Положить конец войне, говорили мы, может только российское общество, если сформулирует сильный антивоенный запрос. Поэтому главное говорить с гражданами России, обращаться к ним, ни в коем случае не отворачиваться от россиян. Но это наше мнение тогда на волне украинских военных побед было непопулярным. У нас, у противников Путина, нет задачи выйти на сцену в белом пальто с монологом о том, какие россияне виноватые. Россияне за последние четверть века и так наслушались от путинской власти всех этих обращений сверху вниз. Ну и зачем им слушать еще какие-то упреки от нас? В этих упреках они точно не услышат никакой разумной альтернативы путинизму. А наша задача – предложить альтернативу. В мае 23 года мы выпустили алармистский ролик, где сказали: города нашей страны в смертельной опасности. Положение, при котором российская армия ежедневно бьет по населенным пунктам Украины, а ВСУ
почему-то не делают того же самого в ответ, такое положение дел виделось неестественным и нелогичным, которое не сможет продолжаться долго. Каждому из нас нужно понять, российские города до сих пор целы, российские мирные граждане до сих пор массово не гибнут только благодаря доброй воле иностранных государств. Владимир Путин не просто развязал войну, но и определил для нее такой уровень бесчеловечности, что Украине хватило бы лишь на 5% ответить России той же монетой, чтобы погрузить нашу страну в кровавый террор. И Украина может это сделать. Буквально на следующий день после выхода ролика начались, к сожалению, массированные удары ВСУ по Шебекино, а потом и по Белгороду. За 1000 дней и 1010 роликов мы обсудили 1000 разных вопросов. Иногда я промахивался, причем по-разному. Например, за день до начала войны у меня проскользнуло такое рассуждение. А вот если российская армия захватит всю Украину, как она справится с партизанами? Ведь не смогут же российские солдаты проводить карательные антипартизанские операции против таких же русскоязычных людей, как они сами. Как вы понимаете, тут каждое слово оторвано от действительности, которую мы сейчас знаем. Был и другого рода промах. Внутри редакции мы в самый же первый день верно предположили, что теперь в России будут постоянно происходить диверсии. Ведь Россия и Украина – это не Германия и США. Потенциальному диверсанту не нужно тщательно изучать язык и местные культурные особенности вплоть до правильных жестов, чтобы сойти за своего. Предположить-то мы тогда это предположили, однако текст выпускать не стали. Весной 22 года мы начали выпускать разборы военной пропаганды. Уже тогда мы ужасались языку ненависти, но делали осторожные оговорки. Допускали, что того или иного спикера, например, Маргариту Симоньян, все-таки одернут. Предполагали, что какие-то уж совсем нацистские высказывания останутся уделом лишь мелких и незначительных персонажей, вроде депутата Журавлева, на которых лучше и внимания не обращать. Это было ошибкой. Заканчивается лишь первая неделя войны. Путь взаимного озверения, который неизбежно проходят люди на любой большой войне, еще впереди. Можно, конечно, детально разбирать, где что сбылось, а где нет. Хоть экселевскую табличку заведи и вноси туда попунктно. В ролике от 29 сентября 2022 года предположили, что ДНРовцы начнут стрелять по российским мобилизованным, а 26 февраля 2023 вышла новость. Командиры из самопровозглашенной ДНР стреляют по мобилизованным из автоматов и БМП. Но таким сопоставлением можно заняться разве что из спортивного интереса. Смысла же в этом немного. Гораздо важнее другое. Не сделанные прогнозы, а совершенный выбор. Если из этой истории все мы выйдем живыми, политика в стране нашей окончательно перестанет быть абстракцией. Теперь-то уж каждый из нас понимает, что не просто он врач, водитель, айтишник, студент или фрилансер. Мы граждане своей страны, и на каждого из нас легла ответственность за нее. Никто не думал, что за то, чтобы почувствовать свою сопричастность, придется заплатить такую цену. Да, это ненормальная цена. Но тем не менее ответственность появилась. Ее ощутил или совсем скоро ощутит каждый. И каждый из нас будет исправлять положение. С самого же первого дня войны я выбирал быть российским антивоенным спикером. Говорить с гражданами нашей страны. Насколько это возможно, помогать россиянам. Поддерживать сторонников. Убеждать сомневающихся. Переубеждать оппонентов. Это непросто, но и оппоненты тоже наши сограждане, для которых стоит находить нужные слова. Всякое было за эту 1000 дней. И много плохого еще случится, пока идет война. И я, к сожалению, очень мало что могу с этим сделать. Но кое-что я все же могу. Хоть мне и пришлось уехать из России, но я все равно могу, где бы я ни находился, продолжать выпускать здесь ролики как российский политик, на русском языке, с российским флагом за спиной, для россиян, каждый день. Может, на кого-то или на что-то они и повлияют. Прежде всего, давайте избавимся от липкого чувства вины. Если жертва, находящаяся в заложниках у маньяка, будет чувствовать, что она в этом виновата, то от этого лучше только маньяку. Я говорил раньше и повторю еще раз. Аналогии с историей немецкого народа неуместны. В 30-е годы уровень политической культуры немецкого общества был на одном уровне с политической культурой фюрера. В России принципиально иная ситуация. Глава государства безнадежно отстал от российского гражданского общества. Мы живем с ним даже не в разные эпохи, а в разных мирах. Но это не навсегда. Путин — это не Россия. Путин — это просто затянувшийся эпизод российской истории. Как бы долго этот человек не удерживал власть, он все равно однажды уйдет, а Россия будет существовать. И уж если хочется аналогии с Германией, то посмотрите на современную Германию.
4-я экономика на планете и сильнейшая в Европе. Это красивая страна, куда едут отдыхать, работать и учиться. А из послевоенной истории Германии не исчезли ни Бетховен, ни Гёте, ни Дюрер. У Германии нормальные отношения и совместные экономические проекты с соседями, и довольно давно. Просто потому, что соседям все равно однажды приходится налаживать диалог, ведь друг от друга они физически никуда не денутся. Самые мрачные времена однажды проходят. В темные времена хорошо видно светлых людей. Интернет и социальные сети подарили нам возможность увидеть, что мы переживаем боль не в одиночестве. В первый день войны из ниоткуда возникли черный прямоугольник и лозунг «Нет войне», символ антивоенных настроений. Мы видим их на личных страницах самых разных людей, даже у тех, от кого совсем не ожидали гражданского высказывания. К таким проявлениям гражданственности нельзя относиться снисходительно. Кто-то скажет, хэштегом «танк не остановишь». Но у постов в соцсетях и нет такой задачи. Они нужны для того, чтобы большинство, которое не хочет войны, осознало, что оно большинство. Поэтому важно, чтобы каждый из нас что-то написал для своих знакомых и друзей. Так что большие молодцы все те, кто хоть что-то сейчас делает и кто высказывается. Конечно, восхищает мужество тех, кто идет на антивоенные митинги. Но и те, кто просто пишут, тоже молодцы. Тем, что вы высказываетесь, вы поможете себе и дадите другим понять, что со своими переживаниями они не одиноки. То, что простым людям сейчас так больно, говорит о том, что они стали ощущать ответственность за свою страну. Возможно, именно сейчас, в самые худшие дни, создается что-то по-настоящему новое. Потому что даже самые далекие от политики люди перестали быть равнодушными. Помните, что история никогда не заканчивается. В каждый момент времени история только начинается. Не отчаивайтесь и держитесь. До завтра.